Цветаевский костер впервые зажегся в Тарусе в конце прошлого века, но искры от него разлетелись по всему свету. Этой традиции нам никогда не изменить, потому что имя гениальной российской поэтессы Марины Ивановны Цветаевой – это навечно с нами. С нами и с будущими поколениями, потому что все, что воспевала Марина Ивановна в своих стихах, это о нас с вами, о нашей жизни. Спасибо, Марина Ивановна Цветаева, за то, что оставила нам, будущим поколениям, это глубокое, философское, чувственное, выдающееся литературное наследие. А наша с вами задача этим дорожить и помнить. Марина Цветаева – одна из самых чувственных, самобытных поэтесс Серебряного века. Она создавала свои стихи не разумом, а душой и сердцем. У поэзии нет границ, нет возраста. Дети и взрослые, окунувшись в творчество великого поэта, проносят его в своем сердце всю жизнь. Владения наши царственно богаты, их красоты не рассказать стиху. В них ручейки, деревья, поле, скаты и вишни прошлогодние в мху. Мы обе феи, добрые соседки. Владенье наше делит темный лес. Лежим в траве и смотрим, как сквозь ветки белеет облачко высоко небес. По колено в земле, а сединами в звездах вам слышней камыша. Лишь зажиждется воздух, говорящий, душа. Только душу из пасших, из фамильных богатств, современникам старшим вам без равенств и братств, руку веры и дружбы, как кавказец кувшин, с виноградным врагу же две протягивавшим. Марина Цветаева не умела жить впрок, но умела любить и дружить. Ушла так рано, в 49 лет, но каждый год возрождается снова в пламени костров.